Готовьтесь, фрау мадам, я урок вам первый дам. Надо к небу поднять глаза и запрыгать, ну как коза. Ну-ка смелее напрямик, с вашей фигурой это шик. Раньше так, потом вот так, да я плясать мастак. Продолжаем, Энсвендрей. Ну ходите побыстрей. Доктор Вектор, что за боль? На любимый, на мозоль. Пляска такая не слегка, но зато манее пока. Раньше так, потом вот так, да я плясать мастак.